Добрый день, друзья! Сегодня у меня немного необычный влог полезных советов. Надеюсь, что полезных советов. Я немного приболела, сегодня ночью покашливала. Ну так, ничего серьезного нет. Это какое-то начало бронхита. Для английского климата это вполне нормально. И вот я 8 лет как проживаю в Англии, я серьезно не болела за это время и ни разу не обращалась к врачам, потому что нашла именно вот такой способ, как можно остановить развитие бронхита на начальной стадии и вылечить кашель буквально за пару дней. В английском климате, я говорю, кашель – это просто нормально, да. В любом магазине можно купить таблетки именно обезболивающие, буметин, там и парацетамол, и обязательно будет стоять куча микстур от кашлей. Но я стараюсь не использовать медикаменты, а лечусь своими способами. Этот рецепт я нашла, даже не помню где, это было давно, лет 8 тому назад, то ли в интернете, то ли где-то прочитала в каких-то журналах, и теперь очень часто его использую, когда я чувствую, что мне нужно, что у меня начинается кашель. Я не доктор, поэтому советовать всем поголовно этот метод я не могу. Тут, конечно, надо исходить из каких-то индивидуальных данных конкретного человека. Может быть, кому-то нужно будет проконсультироваться с врачом, можно ли использовать такой чай в лечении. Но я покажу его именно по своему опыту, знаю, что он мне помогает, и покажу вам. Может, он кому-то и пригодится. Нам сегодня потребуется лимон, чеснок, свежий имбирь, черный перец, немного меда, термос и только что закипевшая вода. Все, начнем делать. Первым делом я начистила кусочек имбиря. Нам потребуется где-то около чайной ложки. Я взяла 3 зубчика чеснока, не сильно крупных. И теперь мелко-мелко порежем чеснок и имбирь. Режем мелко, натирать не следует, потому что будут потом в чае плавать такие мелкие очень частицы. А так у нас он и отдаст свой аромат и свой все полезные вещества, и останется на дне, который не всегда даже нужно процеживать. Все, нарезаем мелко чеснок и имбирь. Я нарезала чеснок и имбирь, видите, довольно-таки мелко, но не совсем в крошку. Берем термос. Термос я беру пол-литровый. Это норма примерно на пол-литра будет нашего чая. Этого чая вполне хватает на целый день. Перекладываем туда имбирь, перекладываем чеснок. Не бойтесь, что чеснок, потому что чеснок, он не будет чувствоваться сильно, да, запах чеснока. Может быть, чуть-чуть легкий аромат будет, но не будет такого ярко выраженного. Теперь берем лимон. Лимон целый здесь тоже не нужен. Кладем туда буквально 3-4 кружочка. Я положу 3, достаточно. Берем черный перец. Черного перца я беру где-то чуть меньше, чем пол чайной ложки. Помните, раньше был такой рецепт, когда лечили кашель, бронхит, пили перцовку. Перцовку, я считаю, что это не совсем полезно, она все-таки на спирту, на водке. И когда пьешь перцовку, я так понимаю, что весь перец попадает в желудок, потом разъедает стенки желудка. Это не совсем есть полезно, поэтому мы берем вот так вот сейчас перец без всякой водки. И он потом тоже осядет на дно, его не будет в этом чае. Теперь берем мед. Мед вы можете положить или сразу в термос, или потом просто добавлять уже в готовый чай. Это на ваше усмотрение. Много я меда не беру, я не особо сама люблю мед, поэтому я возьму где-то 1,5
чайные ложки. И все, в принципе, наш чай готов. Теперь нужно взять горячую воду. Вода должна быть только что закипевшая, но не прямо кипяток, который вот кипит, заливать, да. Пускай она, может быть, минуты 2-3 у вас постоит. И вот такой водой заливаем теперь весь наш чай. Залили кипятком и теперь плотно закупориваем и оставляем на час-два, пускай он настаивается. Потом я покажу, какой у меня чай получается. Мой чай настоялся около 2 часов. Сейчас я его открою и покажу, что у меня получилось. Вы можете, наливая, процедить его, но в принципе у него все остается на дне. Поверху плавают только лимончики. Остальное закрываем. Пускай нас ждет до следующего раза. А мы попробуем с вами этот, который первый. Первый он немножко полегче, но все равно достаточно ядреный такой, да, имбирь, чеснок и перец дают такую немножко согревающую такое состояние, когда вы пьете. Пить его следует теплым. Немножко сладкий, немножко кисленький от лимона. Мы ничего не кипятили, все полезное сохранилось в этом уже настое. И вот после того, как вы выпьете такой чай, если у вас кашель, реально ощущается облегчение. Следующий стаканчик вы можете налить уже там через часа 2-3, или тогда, когда вы почувствуете, что уже пора, что, например, опять начинает какое-то усложнение в дыхании или начинается кашель, выпиваете еще раз. И такую я делю обычно пол-литра на 3 раза, и в течение дня уже последнюю порцию выпиваю почти перед самым сном, что помогает мне, например, заснуть, и я сплю спокойно, без кашля всю ночь. Ну, все, что я хотела вам показала. Если вам полезна была эта информация, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, делитесь с вашими друзьями. Мне будет приятно, если вы напишите комментарии. Ну, все, не болейте, и до следующих встреч. До свидания.